Там где-то хищник бегает. Вон он сидит. Ждет удобного случая. Высматривает курочка свою добычу. Вот побежал. Все, пизда. Съел. Недолго птичка мучилась. Ого! Сожрала, что ли, тебя? Ты даешь, хорошо, да? Что ты будешь делать с ней? Взяла птичку, убила. Это сранка. Еще дышит. О, она еще живая, да? О, прикол. Она еще живая. Дай достать, блин. Птичку. Сейчас прыгнет. Вот это бой. В одну сторону. Я думаю, залетит. Спасти птичку. Спасти птичку. Девочка, блин. Без меня нахуй. Сейчас будем спасать. Ты что, сука? Какой-то много какой-то. Твоя птица, блядь, мы будем спасать птицу. Так. Надо обратиться. Иди. Гонится за своей добычей. Ладно, типа, можно. Иди, иди, тигр, иди. Иди, лови. Разрешай, иди. Иди, иди. Иди на балкон. О, опять пошла. Интересно, где же птичка? Где? О, ты ее убьешь, птичку. Где? Что, блин, спасти или не спасти? Спасти бедненькая как птичка. Бедная. Ты спасем тебя? Вот это ты. А? Будем спасать птичку? Тебя же кормят дома так-то. Холодно, надо поздеться. Бедная птичка. Зачем мне полотенце?